2017 год, март месяц, апрель, 1 апреля, елки-палки. Я изменил свое сознание впервые, наверное, в 8 классе, пацаны. Быть может, мы хотели быть крутыми, вначале это были косяки. По ходу парохода и колес напился на осеннем я балу. Бутылку водки вроде бы пшеничной, тогда мы раскатали на толпу. Дискач повтор, и тёлки как с обложки. Все вроде одноклассницы твои, такие буфера, такие ножки. Зажглись на сердце секс и огоньки, спалила завуч нас в умат пьянючий. На утро был ебучий пиццерий, отец походу мне набил ебало. Башка болит, в мозгах какой-то бред, короче я сивуху не прочухал. Колеса и косяк, вот это гай. А тут походу маку предложили, сварили химку, вшторились ништяк. Понравилось повинь, эйфория, и понесла пятерка меня в рай. Поперли гражи, годы за решеткой, бутырка и бродяга не скучай. Этапы, нары, буры, бурбараки, наручники, дубинки, кумовья. За образ жизни люди, кто страдали, походу стали мы одна семья. Идея, образ жизни, все людское, прикид фасон, на башне восьмиклинка. Рамсы, малины, стрелки и разборки, контрольный, что в башке просверли дырку. Короче, было все по барабану, пока не стало близких пацанов. То отлетел от передозировки, кого сгубили стены карцеров, кого забили за повязку или за тряпку, за подпись, за идею, за отказ. А кто-то просто скурбился по жизни, кого-то насмерть ебанул спецназ. Бывает, вспоминаю и хуею, считаю, сколько бабок проколол. Летают пару боингов по венам, и парочку принять еще готов. Все это сторона одна медаль. Вторая – это ебаный гумак. Как тогда твои суставы все ломает, и барбитура из горла перегар. Когда ты не слезаешь с унитаза, чихаешь, рыгаешь, слезы, сопли. По сути, наркота – это зараза. В конце ты по-любому слышишь вопль. Ты видишь, как страдают те, кто любит. Ты чувствуешь презрение людей. Вдупляешься, бывает, и в раздумье. Осознаешь, что в жизни ты ничей. Была любовь, любимая была. Текла любви прекрасная река. Я променял хорошую девчонку на жизнь, что была прожита без толку. Сейчас смотрю назад, как сон кошмар, как будто это было не со мной. Полжизни в наркотическом дурмане, и заебись, что стал уже другой. Походу ценности для жизни поменялись. Я знаю, героин умеет ждать. Конечно, тяжело, братва, не спорь, за сорокет все снова начинай. А хули сделаешь, все это заебало. Мне захотелось тупо просто жить. С любимой женщиной хочу я просыпаться. Хочу я свое прошлое забыть. И эти строки вовсе не мораль. Я не считаю нужным их читать. Я просто посмотрел на жизнь реально и обо всем решил вам рассказать.